15 февраля. Памятная дата России. День памяти о россиянах, исполнявших служебный долг за пределами Отечества. Дата установлена о почти 14 тысяч советских солдат и офицеров, не вернувшихся с афганской войны. Ограниченный контингент вооруженных сил СССР присутствовал на территории Афганистана с 1979 по 1989 года. 15 февраля 1989 года советские войска, с честью выполнившие свой долг, были окончательно выведены из Афганистана. Бесконечно мала земля, чтобы измерить людское горе. Не такой высоты глубины, слишком узкое горю море. Слишком низкие все хребты и вросли в гранитные плиты имена солдат неживых, имена невинно убитых. На висках блестит седина, боли, слезы Афганистана. Это долгое слово «война», слишком молодые ветераны. Это долгое слово «война», боли, слезы, страх столетий. И во все времена война, эхо всех матерей на свете. Дикий ветер в горах поет вместе с пулями артналета. Где-то ухает миномет, полегла где-то здесь пехота. Сердце матери не гранит, она просит у Бога силы. Может, пуля не долетит, защитит ее сердце сына. На висках блестит седина, боли, слезы Афганистана. Это долгое слово «война», слишком молодые ветераны. Это долгое слово «война», боли, слезы и страх столетий. И во все времена война, эхо всех матерей на свете. А солдату бы жить да жить, он не вынесет с поля боя. Только мать ему вслед кричит, под огнем затихает воин. На последней большой войне голос матери в звуке этом. Каждый выстрел, что прогремел, в сердце матери грянул эхо. На висках блестит седина, боли, слезы Афганистана. Это долгое слово «война», слишком молодые ветераны. Это долгое слово «война», боли, слезы и страх столетий. И во все времена война, эхо всех матерей на свете.